Приглашенная официальным Ташкентом кыргызская делегация до конца не верила, что сможет пройти границу легко. Но проверив паспорта, узбекские пограничники без лишней бюрократии гостей пропустили. Встречали кыргызстанцев представители из высших эшелонов власти Узбекистана. И даже вице-премьер-министр Атхан Икрамов нашел время в своем графике. Добро пожаловать в Узбекистан. Мы сегодня, ожидая вас, уже пообщались в очень теплом кругу и поняли, как нашим странам, и Кыргызстану, и Узбекистану, нужны такие встречи. Кыргызскую делегацию из 130 человек в Андижане встретили теплом. Впервые за много лет Узбекистан сделал шаг навстречу Кыргызстану, чтобы наладить двусторонние отношения, которые за последние годы изрядно охладели. У журналистов не было ощущения, что они находятся в закрытой стране, словно и не было здесь никогда диктаторского режима. Фотографируй что хочешь и когда. В Андижане для гостей подготовили культурную программу, ознакомились с музеем Бабура, организовали концерт в Андижанском госуниверситете, показали факультет кыргызской филологии, а в Доме культуры прошла встреча с представителями кыргызской диаспоры. Уважаемые братья-кыргызы, друзья, добро пожаловать в Андижан, который высоко ценит дружбу и согласие. С раннего утра мы приветствуем друг друга, общаемся, разговариваем, понимая, что соскучились друг по другу. Мы осознаем, что нам необходимо укреплять наши отношения. Пусть наши любезные, приятельские, родные отношения будут вечными. За пышным обеденным столом вместе сидели узбеки и кыргызы, будто всегда жили в одной стране, делились своими историями и понимали, что лучшего момента для улучшения отношений между странами не придумать. И в этом в первую очередь заинтересованы простые люди. Моей радости нет предела. Наши предки делили воду из одного арыка, жили под одним небом, у наших народов схожие обычаи и культура. У нас исторические связи, схожие традиции, нас много что связывает. Мы духовно близки друг с другом. В Андижане кыргызстанцам посмотреть было на что. Узбеки похвастали своим железнодорожным вокзалом и производством современных электропоездов. Устроили тур по заводу General Motors Узбекистан, где трудоустроены порядка 10 тысяч человек. Но самое важное событие было впереди. Вице-премьеры двух стран Мухаммедкалы Абулгазиев и Атхан Икрамов обсудили вопросы двусторонних отношений, а в конце встречи приняли меморандум о взаимном сотрудничестве. Документ особенно важный для жителей приграничных территорий. Появилась надежда, что решение вопроса границ сдвинется с мертвой точки. Недавнее мирное разрешение конфликта на спорной горе Унгарто вселяет оптимизм. Сегодня мы приняли меморандум, который придаст новый импульс развитию отношений. Он позволит решить приграничные вопросы между странами. На основании меморандума теперь станет возможным решать многие вопросы на уровне местных властей, губернаторов и акимов, руководителей силовых органов. Не будем скрывать, что между нами много нерешенных проблем. Поэтапно, но мы будем решать их. Сегодня мы открыто обсудили, как в дальнейшем будем решать вопросы между нашими государствами, проблемы жителей приграничных районов, как исключить недопонимание между нами. Теплый прием показывает, что узбекская сторона готова для сотрудничества. Мы очень признательны ей за это. Визит кыргызской делегации в Андижан по приглашению узбекской стороны и подписанный меморандум можно расценивать как потепление отношений между странами. И это произошло спустя месяц после смерти Ислама Каримова. Однако некоторые эксперты попытки наладить отношения между двумя странами связывают с предстоящими выборами главы государства. Главный кандидат, исполняющий обязанности президента Шавкат Мирзиёев, таким образом завоевывает голоса узбекистанцев. Шавкат Тургаев, Эрнест Нурматов. В настоящее время Андижан, Республика Узбекистан.